Правосудие в банных халатах. И при чем тут бесогон Никита Михалков? Дело было в бане, где Михалков часто встречается с Бастрыкиным обсудить судьбы России. Как российская генпрокуратура доталась до мышей. Уверяю, вам эти камео очень понравятся. Российским призывникам приготовиться. Мясо на фарш, штурм уже не хватает. Минобороны будет точно закрывать выезд. Грандиозный рекорд ВСУ. Наивысшие потери армии оккупантов за всю войну. Вместо Майами, Барселоны, Хорватии и Лазурного берега. Лучшие пляжи КНДР за колючей проволокой. Возможность отправиться в Северную Корею вызвала ажиотаж среди россиян. Всем привет! Меня зовут Федор Шиленко. И сейчас мы обсудим все самое важное и резонансное. О чем говорят в мире, Украине и, конечно же, за поребриком цивилизации. Обо всем, что в тренде. Поехали! Потери армии РФ грандиозные и установили очередной рекорд. Среднесуточные потери оккупантов убитыми и ранеными в мае и июне значительно выросли и достигли наибольших значений за все время войны. По данным британской разведки, в мае агрессор каждый день терял убитыми и ранеными 1262 человека, а в июне 1163 соответственно. Это максимальные среднесуточные показатели потерь за все время войны. Всего за последние 2 месяца террористическая федерация потеряла убитыми и ранеными более 70 тысяч солдат. Аналитики связывают рост потерь с открытием Путиным нового фронта в Харьковской области. Разведка Британии акцентирует, что хоть оккупанты и увеличили давление на фронте, но эффективная украинская оборона и проблемы с подготовкой российских военных поставили крест на надеждах оккупантов, которые только за последние сутки опять потеряли более 1000 солдат, 9 танков, 48 артиллерийских систем и 23 ББМ. Путин проигрывает войну и психует. У него заканчиваются деньги, военная техника, а скоро еще и начнутся проблемы с личным составом. Мантра о том, что у РФ бесконечный людской запас, больше для внешнего пользователя. На самом деле охочих погибать все меньше. И бункеры начинают закручивать гайки и готовят к мясным штурмам призывников. Уже осенью ФСБ может закрыть выезд из России всем призывникам, выяснило издание «Медуза». Минобороны и ФСБ запустят систему обмена данными о призывниках для контроля за их выездом из страны. Данные разработки обнаружены на сайте госзакупок. Власти ожидают, что программное обеспечение запустят к осеннему призыву. 1 ноября Минобороны должно заняться вводом технологии в работу. Вот тебе бабка и Юрьев день. Безумный царь запретит своим крепостным уходить от своего хозяина. В данном случае речь пока идет о призывниках, которым ФСБ уже осенью закроет выезд из России. Это более чем реалистично звучит. Я бы даже из титра убрал слово «может». И не ФСБ, а Минобороны будет точно закрывать выезд. Это готовилась эта инициатива уже более года. И самое главное, вот то, что было принято как в 2023 году, и подзаконные акты, которые уже были приняты в 2024 году, указывают на то, что как только повестка будет размещена в электронном реестре, выезд будут закрывать. Сейчас по закону-то это тоже можно делать, только в ручном режиме вот эти все обращения в ФСБ никто не будет писать на каждого призывника, которому отправлена повестка. Поэтому задача создать такую систему, создать программное обеспечение, через которое можно будет очень быстро закрывать выезд тем, кому повестка была направлена. А как вы думаете, может что-то или кто-то остановить взбесившегося тирана в его намерениях бросить призывников на мясо? Или в этой стране страх заставит молчать даже матерей? Напишите свои комментарии, обязательно прочту. А еще поставьте этому видео лайк, позвоните в колокольчик и подпишитесь на наш канал. Новый день, новые удары по российским военным объектам. В оккупированном Мариуполе ракеты прилетели в аэропорт. Оккупанты, как всегда, отчитались об удачной работе ПВО. Вот только видео местных говорит об обратном. Пикантная деталь. Украинский советник мэра Мариуполя Петр Андрющенко сообщает, что удар по аэропорту совпал с визитом туда Пушилина и зама Мишустина Марата Хуснуллина.
Денацификация идет по плану, но есть одно но. В поисках нацистов денацификаторы напали на собственный след. В Белгородской области российский оккупант расстрелял своих сослуживцев и сбежал из части. Как сообщают Росс-СМИ, 29-летний Алексей Журавлев из Чувашии, который примкнул к оккупантам прямиком из тюрьмы, отправил на концерт Кобзону как минимум 2 вояк. Еще одного тяжело ранил. В регионе объявлен план перехват. Денацификатора ищут. Про кремлевские помойки пишут, что убийца бежал в сторону границы с Украиной. Видимо, почти 4 месяцев с момента теракта в Крокусе Россиловикам не хватило, и окна у границ по-прежнему открыты. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где по предварительным данным для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы. Реклама по-ДНРовски. Или приехал демонстрировать пропагандистскую ложь, а получилась настоящая честная реклама. Широко известный в узких кругах блогер приехал на оккупированное побережье Азовского моря для того, чтобы прорекламировать местный отель. Вы просто оцените этот кринж. Всем привет! Вы прослушали в пансионате «Рай». Море далеко, покажем. Но, видимо, что-то пошло не так. То ли рекламу заказчик не оценил, то ли еще что-то. Главное ведь итог. А итог таков, что блогеру-тиктокеру разбили лицо. Банные приговоры от российской элиты. Сходили как-то Михалков и Бастрыкин в баню. Чем закончился поход в баню этих 2 престарелых дедов? 6 годами заключения для 2 женщин. Евгении Беркович и Светланы Петричук. Об этом рассказала ведущая «Дождя» Юлия Таратута. За время театрального дела реальностью стали и выступления Жени Беркович в суде, и приговор в 6 лет колонии, который 2-й Западный окружной военный суд Москвы вынес в этот понедельник Жене Беркович и ее подруге, сценаристке Светлане Петричук, за оправдание терроризма в спектакле «Финист. Ясный сокол», о девушках, которые в поисках любви уезжают из России в Сирию, чтобы выйти замуж за радикальных исламистов. Как оказалось, спектакль – надуманный повод. На деле Михалкову не понравились антивоенные стихи Беркович, на которые он и нажаловался в бане главе Следственного комитета Бастрыкину. Сразу несколько моих собеседников утверждают, что именно Михалков принес наверх самую действенную жалобу на Беркович. В былые времена Путин бывал на именинах у Бесогона. У того была возможность лично передавать ходатайство за друзей, просить за себя лично. Но теперь Путин сократил личные встречи, так что Михалков донес на плохую режиссерку главе Следственного комитета Бастрыкину. Дело было в бане, где Михалков часто встречается с Бастрыкиным обсудить судьбы России. Как говорит один из моих собеседников, донос Михалкова был затейливо скроен. Тот жаловался не на спектакль «Финист. Ясный сокол», а на антивоенные стихи Жени Беркович. Они оказались самым резонансным гражданским манифестом первого года войны. Честно говоря, это перебор даже для российской системы правосудия. Вы просто вдумайтесь в это. Жизнями и судьбами людей распоряжаются престарелые путинисты в банных халатах. При этом в королевстве кривых зеркал за убийство дают меньше, чем за стихи и спектакли. Ну и это еще не все, что нужно знать о современной путинской России. Генпрокуратура потребовала изъять из продажи роман «Мышь». Генпрокуратура потребовала изъять из продажи роман Ивана Филиппова о зомби-апокалипсисе «Мышь». В нем идет речь об апокалипсисе в Москве. Из лаборатории, где разрабатывают средства для продления жизни Путина, сбегает инфицированная мышь. В итоге часть населения погибает, часть превращается в зомби. Современным последователям Берии, Ежова и Ягоды не понравилось, насколько точно в романе показана современная террористическая федерация. И сославшись на очередной донос, там запретили книгу. В романе есть упоминания патриарха Кирилла, Маргариты Симоньян и Владимира Соловьева. Уверяю, вам эти камео очень понравятся.
Разумеется, на книгу написали доносы зет-блогеры, и прокуратура нашла в ней массу угроз общественной безопасности. Мне кажется, где-то уже подобное было. А, точно, при Гитлере и Геббельсе. Также уничтожали книги и сажали или убивали неугодных авторов. Шпион, выйди вон. Или же успешная охота на российские консервы в Австралии. Австралийские спецслужбы задержали семейную пару по обвинению в шпионаже в пользу России. Как сообщается, Кира и Игорь Королев – уроженцы России. Прожили в Австралии более 10 лет. Более того, консервы успели получить австралийское гражданство. А 40-летняя Кира служила в австралийской армии специалистом по информационным технологиям, благодаря чему имела доступ к секретной информации. В какой-то момент шпионка поехала в отпуск в Россию, не сообщив об этом власти Австралии. Затем, находясь в РФ, она попросила мужа, 62-летнего Игоря Королева, оставшегося дома, зайти в ее рабочий аккаунт и передать ей некие сведения для российских спецслужб. Сейчас семейка Штирлицев задержана, а обвинение требует 15 лет заключения. Герою геройское чествование. На Камчатке героя СВО, вернувшегося с войны в цинковом гробу, похоронили, как и подобает истинной русской элите, у обочины на грунтовой дороге, прямиком под ногами посетителей кладбища. У нас опять похороны, и вот нам сделали могилу следующую прямо на дороге. Мы просто все в шоке, хотя место, в принципе, здесь было полно еще. Здесь можно было продлить, можно было туда вот вправо удлинить. Но почему-то приняли решение закопать бойца на дороге. Получается, прямо на дороге. Ну и, пожалуй, самое лучшее в этом сказе о русском герое – это лицемерие российских местных чинуш. В Зазеркалье не имеет значения, как к тебе относятся на самом деле. Главное, какой героический пост о тебе после смерти напишут. Любишь войну, люби и ее последствия. Российский ура-патриот, привыкший смаковать у телека последствия обстрелов украинских мирных городов, неожиданно обнаружил, что может прилететь ответка. Любителю Путина это явно не понравилось, и он визжит от возмущения, не понимая, что ему теперь делать. А я подскажу. Поблагодари бункерного деда за ваши псевдопобеды. Вот прилетела, куда мне обращаться? Машину побила. Двери, стекла, колесо, лобовое стекло лупило. Что делать? Ну а для того, чтобы россияне еще меньше знали правду, Путин и его миньоны начали операцию по замедлению Ютуба. Причем, по данным издания The Moscow Times со ссылкой на Газета.ру, эта проблема может быть не последней. Сервис могут заблокировать в России уже в сентябре. В течение июля-августа будет какая-то деградация, то есть в отдельных регионах будут ухудшаться условия работы YouTube. В каких-то будет замедляться, в каких-то подтормаживать сайт, где-то приложение будет отваливаться. А в сентябре начнется блокировка, утверждает источник во властных кругах РФ. Все, кто хочет знать правду и дальше смотреть программу в тренде, поторопитесь. И пока еще есть время, скачивайте VPN. Рай на земле таки существует. И это место КНДР. Нет, я не сошел с ума. Это реклама «Смерть державы» Ким Чен Ына в исполнении за конченых журналистов. В условиях западной изоляции Роспропаганде приказали обратить свой взор на юго-восток. Россияне, готовьтесь. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. А вот так красив Пхеньян. Да, бедная страна, но гордая. Возможность отправиться в Северную Корею вызвала ажиотаж среди россиян. Нам и рассказывают, что они живут в каменном веке, что у них нет там технологий, что, кстати, на картинке смотришь, вполне себе современные города. Смотрите, какие широкие дороги. Дороги. Качественные дороги, и все у них там хорошо. Там и армия, и ракеты, и все хорошо. Да, вот все, армия, ракеты, да, все. Хорошо. Бархатцы, маргаритки и розы в клумбах, которые вполне могут составить конкуренцию Парижу и Берлину.
Пахнет свежестью и нашим глубоким уважением к вождю. Абсолютно нормальная, обычная жизнь, абсолютно обычные, нормальные люди. Ну а что вы хотели? Какая власть? Такие и идеалы для подражания. Вы же слышали, у них там дороги широкие и хорошие. А свобода, справедливость и человеческое достоинство – это все выдумки западных сатанистов. Вы, главное, вечером не забудьте пылинки с портрета Путина сдуть. А то ведь ФСБ не дремлет. Может и наказать. Даже наши дети приморские собрались ехать отдыхать в пионерский лагерь в Корейскую Народно-Демократическую. Я бы с удовольствием съездил в КНДР. Мне это интересно. Здесь чувствуешь себя больше, чем дома. 3 часа ночи, но в каждом окне каждого жилого дома горит свет. Вообще нет темных квартир. Я другой такой страны не знаю. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Вот эта вот идеология Чучхе, опоры на собственные силы, это на самом деле то, о чем и мы тоже говорим. Это суверенитет. И отдельные элементы, они, конечно, перекликаются с идеями Путина. Да, люди бедно живут, но нужно все концентрировать, работать на оборону. Посмотрите, какая симметрия. Владимир Путин и Ким Чен Ын стоят ровно под собственными портретами.